и вітання. Ефір областного обласного державного телебачення продовжує програма «Важливо». Ми інформуємо громадян про те, як вберегти себе від наслідків надзвичайних ситуацій та як зберегти своє здоров'я та врешті-решт життя. І сьогодні гостем нашої програми буде Юрій Басов, викладач обласних курсів удосконалення керівних кадрів навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Одеської області. Юрій Дмитрович, вітаю вас! І про що хочеться поговорити з вами? Це про евакуацію населення у разі виникнення надзвичайних ситуацій, адже ну на жаль. Ми сьогодні бачимо, принаймні у східних регіонах нашої держави, люди з цим зіткнулись. Будемо сподіватися, що на одеситів мешканців нашої області це не загрожує. Але, все ж таки, сьогодні, які основні способи захисту у разі виникнення надзвичайних ситуацій: природнього характеру або неприроднього. Ну, от тех ситуаций, которые нам угрожают сегодня, это 60, 60 видов ситуаций челюстян, которые есть. Практически все, которые существуют у нас, могут быть. Так? Ну, в первую очередь это э, затопление по области могут быть. Так? Это химические аварии, это землетрясения, социального характера, это э, угроза терроризма, ну и военного характера. От этих ситуаций у нас есть основные способы защиты. Это эвакуация укрытие в защитных сооружениях и средства индивидуальной защиты. Ну, во-первых, что, что такое эвакуация? Эвакуация это не бегство, да? mm -hmm. это не не убежать. Это, если по стандартам, это, эвакуация это организованный вывод населения из зоны возможного, из зоны чрезвычайной ситуации или зоны поражения населения и материальных и культурных ценностей, если их угроза уничтожения и повреждения. То есть это ключевое слово организованное, так? Потому что в чем сложность? Что не просто выйти, а людей надо возить, кормить, лечить, одевать, обувать, охранять порядок, информировать, услуги коммунальные давать. Ну, вот в чем сложность. Эвакуация на сегодняшний день – это основной способ защиты. Вот от тех ситуаций, от 60, да? Хотя оно комбинировано будет и с другими способами, но считаем, что это основной. От химических аварий, да? ну, от затопления, затопление, на случай войны землетрясения, это будет основной. Второе, что хотел сказать, это самый сложный. Но сложный не для населения, а для руководителя больше. А так как руководитель это немалое количество людей. то есть мы считаем все предприятия, то есть аптеки, магазины, это тоже предприятия, да? их много. Для руководителя это сложный способ. Чем? Опять же, это не просто убежать, а надо организовать все это транспортное обеспечение, медицинское, продовольственное, вещевое, коммунальное, э, охрана порядка, информирование, оповещение, все это организовать. Вот. А кто, кто, занимается организацией проведения эвакуации, и какие государственные службы, органы за это отвечают? Занимается ну, на территории области занимается обл. госадминистрация, районные государственные администрации, органы местного самоуправления и объекты, само... объекты хозяйственной деятельности, тут есть предприятия, учреждения, организации. <говорит> <говорит> и скажите, пожалуйста, какие ну, первые о первые необходимости повынимать с собой граждане в разе эвакуации? Значит, ну, эвакуация разная бывает. Если эвакуация заблаговременно готовят, есть время, да, подготовки, то э, должен человек иметь, уходя, должен документы взять, паспорт, э, трудовую книжку, свидетельство об образовании, диплом, да, э, свидетельство о рождении, ценности, деньги какие-то необходимые взять. Значит, продукты на три дня и воду продукты на три дня, белье, обувь, одежду, но ну, не более 50 грамм на одного члена семьи. И для детям надо или в карман положить, или пристегнуть записку, где будет написано их фамилиями, отчества, фамилиями отчество родителей и адрес его, угу. чтобы потом найти можно. Так, да, и эвакуация и... может быть экстренная, да, когда неожиданно план... сейчас, да, ну, когда нет времени, будем, угроза теракта, например, да, будет команда эвакуации, то просто взять ценности, деньги, выйти, обесточить квартиру, закрыть воду, выключить электри... отключить электричество, проверить, обзвонить соседей на предмет наличия детей. Если есть дети, то сообщить по телефону 101, 102, 104 вот. и без паники покинуть квартиру. Самое главное без паники. Ну, до речи, это тоже такие сложный момент, иногда паника uh -huh. все-таки возникает. И как действовать в таких случаях? С паникой... Как с ней бороться? Ну, там специально это, это вопрос, в общем-то, не совсем мой, это псих... психологический. Да, но это, руководитель да. тоже должен знать с самого начала предотвращать. Во-первых, информировать. Человек должен, когда человек информирован, паники не будет. Я почему говорю? Знания должны быть, обучение должен пройти, тренировки. Mm -hmm. То есть эту ситуацию он должен проиграть уже. Так? Если он знает, что, ну, например, вот он живет в опасном районе, что здесь может быть химическая авария, если он он знает, он не... раз в год, допустим, тренировку провели, эту ситуацию они отработали. Человек уверен, знает, что он спасется, паники не будет, понимаете. Вот угу. учеба, тренировка, знания. Ну, хочу у вас запитать, я как выкладача областных курсов, насколько регулярно такие тренирования проводятся, взагаливо не проводятся? Раз в год в учебные школы проводят день гражданской защиты, да, и отрабатывают ситуации конкретные в этот день. Вот я оказывал помощь не один раз. В одно приглашали, а во второе: Значит, что я вижу? Прошу показать план эвакуации. По плану, значит, они отрабатывают ситуацию аварийную эвакуация в случае химической аварии. Идут на сборный пункт эвакуации, который называется 4 часа. А у них на все 15-20 минут. Как такое может быть? То есть это же не одно, это же система, то есть не одно заведение, понимаете. Виной всему отсутствие обучения, как руководителей, так и э, по месту жительства населения, понимаете. Вот uh -huh. это, это проблема сегодня, понимаете, обучение. И руководители тоже, потому что руководители не, не знают этого, они обязаны знать было. И некоторые даже не знают, э, вот спрашиваешь, где сборный пункт находится. 99% дев'ять вам не скажуть. Хоча це не об'язано. Якщо не скарг не де збірний пункт, значить він план не зробив і зробив неправильно. Вот. Ну дійсно, треба інформувати населення да. про це, адже ну, хочеться завжди сподіватися на краще, але все ж таки у разі виникнення якихось таких складних ситуацій, надзвичайних ситуацій, треба детально знати, що робити і де знайти укриття, так? Що ж, Юрій Дмитрович, я вам дякую за участь у програмі. Хочу нагадати, що ми спілкувалися з Юрієм Басовим, викладачем обласних курсів удосконалення керівних кадрів навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Одеської області. Ми продовжуємо інформувати наших громадян про те, як вберегтися від надзвичайних ситуацій, про те, що треба знати у разі виникнення таких ситуацій, і більш детально про. Це будемо говорити у наступних наших выпусках. Кажу вам зараз до побачення і хай щастить.